Витек, извини, что отвлекаю. Покажи, как у тебя глаз скрипит, пожалуйста. Я же показал уже. Хуёвый звук у меня там был. Так у тебя вечно какой-то херовый звук, нахуй, блядь. Вроде, блядь, нахуй. Покажи, товарищ. Взял тебе мобилу, чтобы ты меня снимать мог. А, нахуй, понял. Вот Давай. этот не скрипит. Это-то понятно. Фу. Бля. Фу, блядь, ну это же пиздец. Фу, ведь так нельзя делать. Фу, ты же можешь умереть. Все, хватит. Охуеть. Блять. Пиздец.